Сниму конячку на видео. О! Ты красавец. А вот и кони. Лошади. Лошади. Як тут красиво у них. Чого такі замучені, уставші? Так брух. Пісок. І них убирають навіть тут. Такий лес, в лесу, свіжим воздухом дишуть прям. Дві лошадки тільки. Бідненькі. Така огорожа. Допіро приїхав, ти змучений. Ходимо сюди, походимо. Так красиво тут. Територія такого лісу. Це ти нагріваєш? Угу. Ну не добре. Чо? Бо мені свихать. Ха? Бо мені свихать. Кич-кич. О, кішечка, яка красива кошечка. Кайся. Яка расцветка в ней красива. Боже, посмотрите. Посмотрите. Кот. Ой, який кот красивий, який добрий він. Прямо як поляк. Кот-поляк. Слушай, ведет меня, ведет пацан. Настоящий пацан, посмотрите. О, что разговаривает, ничего себе. Алло, братан, привет. Ты что, ты заблудился, а? О, еще один, ничего себе, смотрите. На конной ферме прям котів багато. Ой, смотрите, коты тут, офигеть. Кс-кс. Тоже пацан, что? Боже, какие они толстые. Толстые такие, грубые. Ого, разговаривали. Кс-кс. Ну, эй, кошка. Смотри, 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 что делает, смотри. Смотри, что делает. Давай, позируй, детка. Смотри, смотри, что делает, смотри. Эй, кс-кс, кс-кс, кс-кс. Все, обида, все, не-не-не. Ах ты. На камеру позирует. Все? Пока-пока. Пока-пока. Идем, сняли. Ой, какие тут красивые елки. Вообще бомба. Ух ты. Елочки. Вот о чем это. Полетать на самолете. Спорт все, да? Парашют. Крыша у них такая интересна. Черепиця якось. А що там делает? Дивляться? Вежа. Это вежа? Да. Вежа, смотрит с них. Смотрите, яка дерево, елка, як наче дуб. Така елка. Кругла якась елка, офігеть. Так перший раз бачу таку елку. И тут почти же все елки. О, какой большой катается. Смотри, папа катается. Папа, маленький ребенок, катается. Ну все. Все. Самолеты летают. Давай. Угу. А, не сюда. Все. Пока-пока.